Дочь Этери Тутберидзе вышла замуж за партнера по льду. Диана Дэвис много лет выступает в паре с Глебом Смолкиным. Оказывается, пару связывают не только профессиональные интересы. Звезда спорта тайно поженилась в США в штате Невада. Напомним, что дочь Этери Тутберидзе родилась в США. Девушка представляет Россию на международных соревнованиях. Последние годы Диана и Глеб тренируются за границей. Молодожены пока не говорят о свадьбе, но на их руках можно заметить заветные кольца. После радостного события пара отправилась на отдых к морю. Поклонники восторгаются фигуристами, они хорошо смотрятся вместе. Отец фигуриста Борис Смолкин прокомментировал событие. «Я ничего об этом не знаю, сами удивлены. Думаю, что это выдуманная история. Мы каждый день созваниваемся. Вчера ночью тоже говорили с Глебом, он ничего не сказал про это. Рассказывал, что тренируются, катаются, готовятся к выступлениям. Все у них в порядке, тренируются», — рассказал актер.